Басня. У сильного всегда бессильный виноват. Тому в истории мы тьму примеров слышим. Но мы истории не пишем, а вот о том, как в басне говорят. Девчонка ясным днем зашла на канал волчицы, и надобно ж беде случиться, что около тех мест злая рыскала волчица. Девчонку видит она, на добычу стремится, но делу дать хотя законный вид и тол, кричит: «Как смеешь ты, наглая, нечистым рылом, здесь плохо говорить про меня? За дерзость такову я голову с тебя сорву и в суд заяву напишу». Когда светлейшая волчица, осмеюсь я донесть, что обзор снимать могу я, и гневаться напрасно ты изволишь, вредить никак я не могу, поэтому я лгу? Негодная, слыхань такая дерзость в свете. Да помнится, что ты еще в запрошлом лете мне здесь же как-то нагрубила. Я этого, приятель, не забыла. Помилуй, мне и отроду еще нет году. Девица говорит: так это был твой брат? Нет братьев у меня. Так это был твой кум или сват, или словом кто-нибудь из вашего же роду. Вы сами, все ваши зрители, комментаторы, обзорщики, вы все мне зла хотите, и если можете, то мне всегда вредите. Но я с тобой разведаюсь за их грехи. Ах, чем я виновата? Молчи, устала слушать я. Досуг мне разбираться вины твоей. Ты виновата уже тем, что хочется мне вас заткнуть, сказала, и на страшный суд девчонку повела. Басня ложь, да в ней намек. Добрым людям всем урок. У меня все. Ставьте лайки, подписывайтесь и до новых встреч!